Ты узнал что-нибудь? Тоже все, как я и думал. Ведьмы наложили на твою мать проклятие. Они отрезали у нее прядь волос, а потом спустились вниз. Под домом есть какой-то тайный подвал. В таком случае не будем терять времени. Идем. Я работаю один. Это касается всех нас. Мы ведь не знаем, что там. Отряд охотников наделает больше шума, чем один ведьмак. Я представляю церковь Вечного Огня на этих землях. И мой долг — тебя сопровождать. Ладно, но только ты. Остальные пусть останутся с Анной. Я пойду вперед. Если наткнусь на что-то интересное, я скажу. Хорошо. Веди. Надо. Во имя Вечного Огня. В жизни столько не видел. Ты знаешь, что это? Выглядит довольно гнусно. Это обряд черной магии. Колдуньи заклинают кукол, чтобы получить власть над человеком. Они вплетают в них человеческие волосы. Значит, мы можем освободить Анну с помощью куклы, которая ее изображает? Это единственный способ, но очень рискованный. Видишь, в волосы вплетены предметы. Вещи — это как бы символы людей. Надо найти куклу Анны и забрать ее отсюда. Откуда ты столько об этом знаешь? Из книг по черной магии. Сперва мы их просто сжигали, а потом решили, что их стоит сперва читать. Значит, отравляете свои помыслы ворожбой и суевериями. И что по этому поводу думает иерарх? Ты его видел? Нет. Вот и я тоже. Раз это так опасно, значит, придется выбрать правильную куклу с первого раза? Я за это не возьмусь. Я не знаю Анну. Ты разузнал о ней больше, тебе проще выбирать. Так, ну давай взглянем на куклы. В этой красная бусина. Похожие бусы носила Анна. Как и половина женщин от Новиграда до Венгерберга. Не то. Да, пожалуй, взгляну на остальные. А это интересно. Кукла с каким-то цветком. Что в ней такого? Это не какой-то цветок, а фиолетовая мальва. Барон как-то обмолвился, что это любимый цветок Анны. Думаешь, это та самая кукла? Я уверен. Возьму ее. Быстро! Наружу! Мама, ты вернулась. Теперь все будет хорошо. Родная, я умираю. Она бредит. Она не понимает, что происходит.
Ты еще очень слаба. Тебе надо отдохнуть. Нет, послушайте, ведьмы, я до конца должна была оставаться чудовищем. Вы расколдовали меня, и теперь я должна уйти. Ведьмак, о чем она говорит? Ведьмы нас перехитрили. Их проклятие — смертный приговор. Его невозможно снять, по крайней мере так, чтобы Анна осталась жива. Можно было ненадолго прервать его, но оно осталось в силе. Что? Что это значит? Она умирает. Хорошо видеть вас вместе. Прости меня. За все. За все прости. Мама! Доченька, помнишь, как мы были на Ине? Помню. Мы ели сладкие сливы, а на тебе было голубое платье. И ты сплела мне венок. И мы все время смеялись. Такой меня и запомни. Нет! Благодарю тебя. По крайней мере, они с ней попрощались. Жаль, я больше ничего не смог. Идем, дитя. Вечный огонь принесет тебе успокоение. Оставь меня. Плату заберешь во Вроницах. Это не твоя вина. Я знаю. Но от этого не легче. Истощенную и раненую Цири нашли на болотах крестьяне. Они отвели ее к барону, самозванному владыке Велена. Барон позаботился о девушке, и когда та набрала сил, снарядил ее в Новиград. Во имя... Ты знаешь, Это об... значит, Это и... вещь... Я... так. В эту куклу воткнуты птичьи перья. Я бы скорее предположил, что она символизирует Филиппу. Филиппу? Филиппу Эйльхарт? Если так, то... Успокойся, это просто мои ассоциации. Филиппа слишком хитра, чтобы попасть в лапы к ведьмам. Кроме того, мы здесь не ради Филиппа, а чтобы спасти Анну. И между ней и птичьими перьями я не вижу никакой связи. Может и так. А если здесь есть какой-то подвох, и эта кукла и вправду символизирует Анну? Сомневаюсь. Нужно осмотреть остальные. А к этой прикреплено человеческое ухо. Наверное, это ухо какого-нибудь селянина. У Анны оба уха на месте. Верно? Давай осмотрим остальные куклы. В этой красная бусина. Как и пол... А я думаю, что... Это Анна! Что ты натворил? Что ты наделал? Ты должен был ее спасти. Это проклятое место. Ты выродок. А ты ничего не... Пойдем.
Нам здесь делать не... Не плачь, дитя. Получишь плату. Истощенную и раненую Цири нашли на болотах крестьяне. Они отвели ее к барону, самозванному владыке Велена. Барон позаботился о девушке, и когда та набрала сил, снарядил ее в Новиград. Это не твоя вина. Я знаю, но от этого не легче. Со временем боль уйдет. Хотелось бы в это верить. Побудьте с ней. А потом мы ее похороним и вернемся в Новиград. Хорошо. Да? Дадим ей минутку. Пусть придет в себя. Когда она немного успокоится, вернемся. Так точно. Что тут случилось? Не видишь? Повесился человек. Сам? Или вы ему помогли? Ты что, сука, думаешь, мы убийцы? Он тот еще был ублюдок. Но я его уважал. Если приходится выбирать между меньшим и большим злом, я предпочитаю не выбирать вовсе. Но иногда ставка слишком высока. Иногда нужно выбрать большее зло, чтобы совершить хоть малое добро. Я не знал, что спасение детей из деревни на болотах приведет к смерти Анны. Я даже подумать не мог, что барон оставит тело жены и повесится на простой конопляной веревке. Иногда нужно принять решение и не оглядываться назад. Всех своих любимых он потерял. Вот жизнь ему и опротивила. Не похоже, чтобы тебя и твоих ребят это сильно расстроило. А что нам, сидеть и плакать? Барон был хорошим солдатом. Но как засел во Вроницах, здорово размяк. Но теперь-то мы тут новые порядки заведем. Могу представить. А твое бледное рыло людей не бесит?
О, господин! Где деньги спрятали? Я говорил. Где деньги? Не хотите говорить добром? Нет, прошу вас, у нас уже ничего не осталось. Сударь, помогите. Не вмешивайся! Оставьте их в покое. А тебе что до этого? Я не буду спокойно смотреть, как вы их грабите и убиваете. Так не смотри! Впечатлительный какой! Ты еще здесь? Эй, взять его! Вчера всю ночь нажирался. Собака! Спасибо, сударь. Не знаю, кто вы, но... Спасибо. Они бы нас, как свиней, перерезали. Дождик! Только у меня! Акция! Один товар по цене... Привет. Ну? Я слышал, здесь у вас завелось чудовище, которое вы зовете кликотуном. Ну да, завелось. Коров таскать, коз. Если человек попадется, тоже не побрезгует. Бажуй, а он у его милости в охотниках служил, сказал, что с него хватит, и что он эту бестию прогонит. О, Взял топор и сел в засаду на кликотуна. Зарвом со стороны полей. А там его и нашли. Кишки по всем веткам растянуты были, как осенняя паутина. Полдня мы его в могилу собирали. я знаю, что времена тяжелые. Можно и докинуть немного. Вы заради нас головой рискуете. Самое время, чтобы этим кликотуном занялся профессионал. Кто может рассказать о нем побольше? Может, Шимка? Это сын Бажуя, того, что сгинул. Только с ним тяжело будет разговаривать. Он еще по отцу не отгоревал. Понимаю. Где его искать? А тут он в моем хозяйстве крутится. Мать его давно померла, вот теперь отца потеряла. Вот я его и пригрел. Ну давай, не стесняйся. У меня найдешь все, что нужно.
Следы путаются. Монстр зашатался, наверное, он был ранен. Кровь. Кровь монстра. Следы ведут в пещеру. Пошла. Там себе под нос бормочешь. Может, поговорим? Оставь меня! Успокойся, Оставь, говорю! Я хочу отомстить за твоего отца. Но для этого я должен понять, что его убило. Кликатун его убил! Ты что, не слышал? Мне это ничего не говорит. Опиши, как он выглядел. Вроде петуха, только здоровый. И хвост, как у ящерицы. Я слышу, наш Бобик в лесу заливается. Побежал посмотреть, что там делается. Гляжу, а тут дядька в кустах лежит, а в животе у него дыра. И стонет, и кричит. Я хотел помочь, но как? Как? Спокойно. Спокойно. Будь здоров, малыш. Эй, белоголовый, ты глянь сюда! Вперед, плотва! Вся морда в крови. Дрался до последнего. Куралиск.
сверху. Родился в пещере. Значит, выкури его бомбами. Похоже, он сбежал через другой выход. Надо его поймать, пока он рядом. Вот он. Теперь не уйдет. Кто еще поскачет? Эй! Да? Вперед, плотва! Чем больше пью, тем больше... Привет. Ну? Лекатун вас больше не тронет. О, спасибо, мастер-ведьмак. Будьте любезны, ваша награда. Немного, но, как говорится, курочка по зернышку, а? Благодарю. И на будущее, если что, имейте меня в виду. Не бесит?
Давай, не стесняйся. У меня найдешь все, что нужно. Эй, белоголовый! Думаешь, ты выстоишь против 40? Ай, чем больше? Чем больше? Идите вы все к черту! Ну, пошло. И снова. Ну что же вы, люди? Бегом! Я ничего не сделал! Хочешь поучаствовать в турнире? У нас честный кулачный бой. Предупреждаю,
Йоныш мужик злобный. Любит кусаться. Так как? Какие правила? Мы обычно деремся на кулаках. Но если пнешь по яйцам, никто слова не скажет. Если победишь Йоныша, а еще кузнеца и стаха-рыбажора, то сможешь выйти против сержанта, чемпиона Велена. Но поглядим, какой он злой. Тогда сейчас мы увидим бой между Йонышем и путешественником. Ходит такой, от скуки бедных людей беспокоит. Не стоит! Приблуда победил Йоныша. Кто знает, может, в Велене скоро будет новый чемпион. Осталось победить кузнеца из корчмы на распутье и рыбака из Залипья. Зовут его Рыбажор. Приблуда. Иногда так повезет, что лучше пешком пройти. Но!
А на тех, кто поросят откармливает, пусть мор нападет. И понос в придачу. Добрый день. Поболтать хочешь? Поищи кого другого. Что? Меня от голода Его тошнит. пусть на меня пойдет, а не на моих деток. Есть ли у тебя чего познать? Что вы так спешите? Бронится 10-й дорогой. Отважишься сойтись в кулачном бою? Ты, похоже, отчаянный забияка. Такой на турнире бы пригодился. Да и тебе сплошная выгода. Ты подзаработаешь и кулаками помашешь. Ты как? Я готов драться. Люди! Через минуту начнется мордобой. Ведьмак сойдется с кузнецом, который расплющит ему морду, как брусок раскаленного железа. Неплохо. У тебя есть шанс стать первым. О, осталось победить рыбожора. Ну и баду. Пора бы шкуру спустить. Можешь седо... Как тебя зовут? Драться умеешь? Геральт, умею. Тогда давай на ресталище. Я готов. Давай уже драться. Добрые люди! Рыбожор наконец-то нашел себе противника! Здесь и сейчас, на этой земле, он будет драться с Геральтом по прозванию Молот! Могу я у вас кое-что спросить перед боем, господин? Пожалуйста. Вижу я, что вы за птица. Куда там мне до вас? Мне б живым уйти. Последнее время в реках рыбы нету. Детки голодные плачут, а за победу дают мешок с мукой. Жальтесь, дайте мне выиграть. Я не поддамся. Если хочешь выиграть, придется меня победить. Лишь бы миска была. Труп его под березкой закопали, как это не моя вина. Что ж, на вас.
ожидали? Ведьмак навалял люлей рыбожору. Приятно было посмотреть, как у того на морде расцветает осень. Теперь ты можешь драться с чемпионом этих земель, с нашим сержантом. Он во Вроницах сейчас. Рыбожор, Чего тебе еще? я должен был выиграть, но не хочу, чтобы твоя семья умирала с голоду. Держи кошель. Ну, спасибо вам, мастер. Так это и есть тот ведьмак Страшила. Я у себя в носу кое-что поинтереснее. Ну не разорваться же мне. Кославе все не может. Лоб у ней как печка горячая. Бредит. Я так пошла за хворостом в лес. Ты что, не слышала, что охотник говорил? Какое-то лихо в чаще. А им не едой хватит. А чем? Сам увидишь. Станет меня хотеть. Ой, скверно ты выглядишь. Выглядишь. Здоровый ты. Брат мне в кошмар меняется. Только мне было его похоронить. Надежно. Сделал. Прощай. Доспехи у него льдом были украшены. Мастер-ведьмак. Я детишек вчера по грибы послала. Погост имеется. Тьма тьмущая, Понимаешь, чудищно. больно много ртов кормить надо. Что ж ты за мать? Зато теперь остальным лучше харчей достанется. Добро. Давай монету. Лешка, пойдем главный хлеб отдам.
Ага. Скажу, все скажу, где покража спрятана. Идите, добрые мои дружки, наконец-то нашелся достойный противник. По крайней мере, я бы так сделал. А ты сиди тихо. Прошу, Силы на казнь умоляю. прибереги. Откуда боги? А твое, этот ведьмак Добрый всех день. побил. Может, он и тебе задаст. Ведьмак без... Я готов. А! Глядите, кто у нас тут? Даже без барона дело процветает. Жизнь коротка, искусство вечно. Начнем. Ну давай, подходи. Ну и схватка. Объявляю всем и каждому, что ведьмак победил сержанта и стал чемпионом Велена. Если тебе мало, езжай в Новиград или на Скеллиге. Там бойцов не счесть. Тебе здесь делать нечего. Людей не бесит? Нелегко сейчас. Ой, нелегко. Чтобы хоть мой старик не сидел все время. Ух!